Сегодня распакуем коробку ваговских фломастеров, а точнее маркеров 210-110. По сути, это обычный перманентный маркер для самостоятельной маркировки бирок или различных этикеток, лейблов и прочих пластиковых или бумажных поверхностей. У Вага в ассортименте маркер всего один, это данная модель, но сделана она весьма качественно. Доказательством служит то, что модель не снималась уже лет 20. Единственное, пару лет назад обновился цвет корпуса, теперь он стал белым, раньше был зеленым. Толщина пера 0,1 мм, что позволяет делать достаточно тонкие линии. Давайте что-нибудь напишем. Как видно, можно уместить максимум 2 символа, но в большинстве случаев это достаточно. Возьмем спиртовую салфетку и попробуем стереть. Как видим, стирается достаточно хорошо, но это и спирт. Для сравнения возьму воду, напишу надписи снова и попрыскаю водой. Попробую стереть. К воде маркер стоек. По просьбе этой же спиртовой салфеткой возьму и попробую стереть уже преднапечатанные символы на заводе. Вот у меня есть такая полосочка. Как видим, заводские надписи, конечно, гораздо более устойчивы. Это был краткий обзор, распаковка на маркер Vaga 210-110. Купить вы можете в нашей компании, все ссылки в описании.